Привет всем! Меня зовут Артем Киркенко. Я работаю в Fabric Loft. И у меня есть хобби – жечь костры. По выходным мы с Арсением, который снимает сейчас видео, выезжаем в лес для того, чтобы пожечь костры, сварить чай, пуэр с травами и просто побалдеть на свежем воздухе. Мы хотим вас позвать с собой. В следующий раз это будет примерно каждую неделю происходить. Всю информацию вы можете посмотреть у меня на странице ВКонтакте или в Инстаграм Fabric Loft. В общем, до встречи. Все вопросы можете писать в личные сообщения или звонить по телефону, который там будет указан.